Вот приехали с Федоровки, хотя удивился, что можно бесплатно привезти. Сын матери купил, говорит. 3 года гарантии, купили бирюсу за 21 999, так что у нас действительно покупает стиральные машины. 3 года гарантии у нас, тоже поразился, что доплату не берем. В случае поломки мы всегда даем подменные бонусы с покупок, рассрочка, все рассказали, нюансы эксплуатации. Что Федоровского района жители всегда к нам едут.